Вот этот Леонтий у нас бегает за мухой. Только что гонялся, теперь пошел на балкон сидеть. Левушка, ты куда пошел? Лева, вот на кладовку пошел, совсем спятил. Ну что? Вот он у нас сидит, в кладовку забраться хоть. Тебе туда нельзя, Левушка. Ай-яй. Ну что ты, Леонтий? Че ты такой смешной? Ну куда ты, что боишься-то? Ой, испугался, муху пошел ловить. Вот зырь. Вон он муху ловит. Побежал ловить муху. Смотри. Где он? Муху побежал ловить. Не знаю. Так, вон он у нас. Спрятался маленький. А тебе?